13 марта, улица Республики 21. А заинтересовала меня вывеска аптека, которая сейчас мы понаблюдаем при ветре. Очень здорово отклоняется, когда дует ветер. Нижнее крепление по сварке оторвано, вот видите. Второе снизу оторвано. Третье на шпильке там держится, болтается. И верхнее, четвертое тоже болтается. Ну, сейчас отправим это в телеграм-канал, посмотрим на реакцию. Потому что что-то с этим надо делать. Никакого ограждения нету на этом участке. Люди активно здесь ходят. Вывеска достаточно объемная. А ветер сегодня на порядок прямо сильный. Вот. Можем убедиться в этом. То есть стоять здесь небезопасно. Давайте засекем. Сейчас ровно 2 часа дня. Какие меры за какое время будут приняты. Всего доброго. Давайте сделаем Тюмень самым благоустроенным и безопасным городом в России.